никогда не освещается этот вопрос Какой же? отношений между полами, да? То есть потому что люди как-то стесняются об этом говорить. Или... Давай осветим. Итак, Да. впервые в Да. подкастах освещается вопрос отношений между полами. Да. Вообще, напишите нам в комментариях. Вы Кстати, мы в 2007 году. А испанские девчонки, они тут есть. Но у меня был опыт с испанками, и это, конечно, вот я бы никому не посоветовал. Почему встречаться с испанкой? Естественно, как у любого нормального подкаста, у нас есть спонсор, и наш сегодняшний спонсор — это Сидор Ян. Сидор Менендес. Счастье и спокойствие в каждый дом. Покажите тоже так. Знаешь, почему я переехал в студию? Я это не знаю. Почему, Дим? Я мог переехать, на самом деле, в любой район Испании и просто выбирал туда, куда поехать, открыл карту Овьедо и увидел, что там вокруг Овьедо 4, извините, горнолыжных курорта. 4 горнолыжных курорта, и я такой подумал, блин, если здесь 4 горнолыжных курорта, то значит нужно ехать. И, собственно говоря, приехал сюда, и моя первая мысль была, я въезжал в город и подумал, это смешно, правда, конечно, оценивать город по окраинам, но у меня все равно была такая мысль, если я въеду в этот город, и мне город не понравится визуально, то я не останусь здесь жить. И я заезжаю, и это была вот развязка недалеко от этого парка Инверно. Там довольно красивый этот фонтан, все, и я заезжаю такой, блин, классно. И это мне помогло остаться. Да, есть такой контраст между Овьедо и Хихоном особенно. Потому что я жил в Хихоне года 3 и в Овьедо года 3. Я сейчас в Хихоне, кстати, живу. Но там действительно чувствуется, в Овьедо я имею в виду, вайб большого города, широкие улицы, архитектура классная, город очень приятный на самом деле. Почему Овьедо? Почему Овьедо? Да, это сложный логистический вопрос, потому что у меня просто тут были знакомые. Вот, я приехал очень давно сюда, я здесь живу уже 8 лет. А ты, Верон, почему? Ну, было такое, что я на Бали прожил 8 месяцев. И заставило меня тревожное расстройство уехать в город похолоднее, в Грузию. Потом в Сербию поехал, и в Сербии сел на антидепрессанты. Я пил 4 таблетки в день. Это много? Я просто не знаю. Да, это очень много. Обычно 1-2 пьют. И мне нужно было какой-то маленький, супер маленький город, очень тихий, просто чтобы на год успокоиться, чтобы купить большой телевизор и вообще ни о чем не волноваться. Попить сидра. Да, попить сидра. И я приехал в Испанию. Сначала выбрал какой-то город, арендовал тачку. Ля Корунья. Для Коруны это вообще в Галисии. Короче, Слушай, как вообще для Коруни? ну вот, я взял тачку, я подумал, я туда приеду, поселюсь в отель, найду хату на долгосрок и останусь там жить. Я взял тачку в Мадриде, поехал в Ля Корунью, я просто заезжаю в город и понимаю, что это вообще не мой город. Там все очень гористое, там рядом пляж, туристический вайб. И я 20 минут там побыл, и я такой, я не могу тут жить. Я просто открываю Google Maps, вообще рандомно открываю Google Maps, и смотрю по карте, какие города еще есть вообще рядом. Ну как рядом? Я вижу Овьедо, и я такой, ну, я прямо сейчас еду в Овьедо тогда, и я не знаю, что это за город, ни разу тут не был. И я просто еду до Овьедо, там 3-4 часа, заезжаю и понимаю, что вот. Серьезно? Да, это именно архитектура, это не туристический вайб, это именно красиво, погода классная. И я такой, я, наверное, тут останусь жить. По итогу реально остался на год. Слез с таблеток, купил телек большой, PlayStation, начал кайфовать, с друзьями общаться. Когда тебя спрашивают, Верон, про, ну что, как там в Астурии, про что тебе первое всплывает в голову? Потому что это максимально безопасный, тихий городок, который подойдет вот семье, которая как бы нашла друг друга, у которой, возможно, есть дети, которые хотят растить детей и просто заниматься своими делами. Это идеальное место. Звучит довольно скучно. Да, скучно. Так а в скуке нет ничего плохого. Ну, типа, каждому свое. А ты сказал, что Овьедо и, точнее, Астурия изменилась как-то за последние несколько лет. Астурия изменилась, да. Она стала менее скучной. Давайте чуть больше дам деталей. Получается, перемена произошла 3 года назад примерно, да, когда здесь начало появляться много русскоязычных людей.
Потому что здесь в целом было очень мало места, где можно было познакомиться и законтачиться с русскоязычными людьми. Все контакты, которые у меня были, это были люди, как раз-таки такие, о которых говорит Верон, которые приехали сюда растить семью там и заниматься своими делами. И, как правило, они очень холодно, ну, не то что холодно, но без особого интереса и энтузиазма относятся там к новоприехавшим каким-то людям, потому что, как правило, их все там достают вопросами, а что сделать, а как, куда пойти там, а как по-русски сказать экстранхерия и вот это вот все. Вот. Несмотря на то, что я не из таких, я в целом сам решал эти все вопросы. Все равно как бы мне было сложно заобщаться. Вот. Я, короче, решил, что я могу решить, и решил, в общем, решил остаться на какое-то время в Астериос. Вот. Потом я долго думал переехать в другие регионы, потому что на тот момент по сфере моей деятельности мне, конечно, было здесь очень тесно. Я был очень придавлен демографией, рынком и этими моментами, поэтому я очень долго хотел уехать в Валенсию. Но потом я все-таки начал другую деятельность в Астуриас, в частности в Авилейсе. И поэтому я остался тут подзалитно дольше, пока все оптимизировалось, и я стал более мобильным и мог себе позволить там куда-то уехать на долгий срок. Как ощущение вот от тусовки? Не, подожди, я хочу, знаешь, что сказать насчет тусовки, что вот я тоже здесь живу, мы с Владом приехали одновременно примерно, и все это время тусовки не было никакой. То есть русскоязычных не было вообще никаких людей. Вот у меня все мои знакомые были латиносы в основном. Были какие-то экспаты, там, Они англичане. неинтересные были? Ну, не то чтобы неинтересно, они другие просто. То есть, как бы, иногда интересно, это интересно затусить, да, с такими чуваками, пойти вместе в бар какой-то, может быть, на дискотеку, в кинодискоклуб, в дискоклуб потанцевать. Но ты один раз это делаешь, потом второй раз, ты понимаешь, что все-таки мы разных культур, и хочется поговорить на родном языке. А в чем разница культура? Ну, кроме того, что они говорят на испанском. Ну, Разница разница огромная. менталитетов. Вот я, например, отлично говорю по-испански, и у меня все равно практически нет испанских друзей, потому что мы будем обсуждать испашковость. Конечно. Потому что они вот мои ровесники, мне 30 лет, и они в свои 30 лет живут с родителями и общаются на те темы, на которые я общался, когда мне было там 16. Мне сложно с ними найти общий язык. То есть это как бы, ну не то, что сложно, я имею в виду, что это легко, да, но это не интересно. То есть это очень какие-то поверхностные разговоры, и когда пытаешься с ними поговорить о чем-то более серьезном, более глубоком, там, я не говорю про какую-то философию, но про элементарные там житейские какие-то даже бытовые вещи, они на это реагируют как будто, типа, ну, я не знаю, я вот об этом не думал, я вообще там, типа, ну, вот такой тепличный, я плыву по течению, как рыбка, и все. То есть очень много таких людей. Да, конечно, среди испанцев тоже есть интересные люди, деятельные, творческие. У меня однажды вообще была очень интересная беседа с одним философом в Валенсии. Мы с ним познакомились вообще на руфтопе в баре на тусовке. И мы обсуждали там с ним Сенеку и все вот это. Но это единичный случай, и действительно заобщаться с такими людьми, вот как говорит Ян, достаточно сложно, потому что они не то чтобы не рады пускать тебя в свою тусовку, а просто у них тусовка, которая сформирована еще с очень каких-то давних-давних времен, и гораздо проще вот в таких местах, как и Валенсия, найти тусовку вообще англоязычную какую-то. У меня там большая часть друзей, если не вообще почти все, это ирландцы, швейцарцы, там какие-то такие люди, которые просто в поисках себя, там, другой жизни поехали вот путешествовать, выбрали Валенсию, чтобы там остаться. Но друзей испанцев у меня было очень немного вообще за все время жизни здесь. Слушай, ну просто говорят, когда переезжаешь, это просто мой первый опыт миграции, если честно, в целом в жизни. И когда переезжаешь, не нужно привязываться обязательно к русскоговорящей тусовке. Вот я тусил в Турции, я вообще не с русскоговорящими не общался, у меня были турки. Сейчас мы говорим о том, что здесь нет тусовки, и имеется в виду, что здесь нет русскоговорящей тусовки. Но почему здесь нельзя сделать действительно какую-то международную тусовку АЕДа? Это сложность. Я скажу, в чем сложность. Во-первых, демографическая установка здесь, она такова, что здесь нету всяких молодежных, как это сказать, аттракций. Вон университет огромный, 10 факультетов. Дима, здесь На Бомбастик приезжает 10 тысяч. Я видел людей, которые живут в Астурии здесь. И ты, Влад, тоже видел этих людей. Бомбастик вообще прекрасное Там место. тут есть завтра откуда в Россию образуется несколько тысяч молодых людей, 17-20-летних. Знаешь почему? Потому что они в летний сезон либо приезжают на каникулы, либо к родителям навестить их. Потому что большая часть молодых людей от 25 до 35 лет, они уезжают отсюда. Они уезжают учиться, они уезжают... Подкаст для пенсионеров о том, где лучше тратить свою пенсию. Да.
Ты согласен с этим? Big facts. Да? Конечно. Если тебе 25-30 лет, ты молодой, ты холост, ты приезжаешь в Овьедо, что тебе делать? Просто что? Смотря, что ты хочешь, действительно вопрос. Если ты хочешь найти девочку, наверное, все-таки пару найти будет. Дело не только в девочке, тебе просто нужно найти людей, с кем общаться, да, и таких людей очень мало, демографически есть очень молодые люди, которые совсем дети еще, вот есть студенты, возможно, потом эти студенты заканчивают университет, и им здесь нет работы, они уезжают в Мадрид или в Барселону, или там еще куда-нибудь за границу. То же самое касается русскоязычных, да, то есть это и испаноязычных касается, и экспатов, и русскоязычных. Потому Окей. что Что нет- изменилось за последний год? Два. за последние 3,5 Три. года, да, изменилось то, что, да, приехало много молодых людей, их стало больше в разы, может быть, в десятки раз, Цены на квартиры пошли. но их по-прежнему настолько мало, что, да, их стало больше, но их все равно очень мало. Сколько нужно, чтобы было нормально? Ну, тут нужно смотреть, тут нужно не в абсолютных величинах, а в относительных оценивать, да, потому что, например, если смотреть вот когорты людей, которые, допустим, с семьями, с детьми, и без семьи, без детей, вот мы, например, без семьи, без детей. Я с семьей, но без детей. И получается, что вот именно такой категории людей, которые там готовы потусить, подвижнячить, куда-то пойти, они даже если и есть, они все равно упираются в то, что пойти потусить особо некуда. Все заканчивается на том, что вы опять идете в тот же самый бар, это тот же самый состав людей, очень редко приезжает кто-то новый. Хотя сейчас действительно есть тренд, очень большой тренд, люди смотрят, вот как бы переехать на север, как бы переехать, потому что климат, потому что цены на аренду, потому что... Хорошо, пацаны, тогда вопрос. Вот Качество жизни. я смотрю, что за последние 3 года, вот что я замечаю, что изменилось, когда я приехал, реально цены на квартиры были гораздо ниже. Почему они растут? Ну, потому что спрос повышается, Почему спрос повышается? люди едут, в том числе... Что они да. ищут? Внутрииспанская миграционная политика, она выглядит так. Люди из Мадрида и с юга, они рассматривают северные регионы для переезда, они сейчас валово здесь приобретают недвигу, чтобы провести эту свою пенсию. Почему? Потому что климат меняется. Даже в Астуриас климат, вот, например, у нас есть замечательный знакомый Марио, который говорит, что когда он был помладше, то есть ребенком, он застал там какой-то снег еще, да. Сейчас вот снега нет вообще. Я застаю снег здесь, в Астурии, каждый год. По Харсе 100%, да. Но я, кстати, 2 года подряд пытался словить снег, но я не словил снег. Что он выпадал. В это вранье снег упадает на несколько месяцев. Но здесь я чувствую, как остатки моих амбиций, вот с ними происходит то же, что с этой замечательной пробкой от бутылки сидра. Да это полная чепуха винить локацию в утрате амбиций. Мне тоже кажется, что это не локация виновата, а чисто... Виновато правительство. Скажи, у тебя убило, что Бетис виноват, Овьедо? У меня амбиций очень много, реально. А Овьедо убил их? Нет, я типа занимался своим делом, когда приехал в Овьедо. Я продолжил заниматься в Овьедо, и после Овьедо я сейчас еще жестче типа занимаюсь. Там рекорд по бабкам, какие-то месяца ставлю. Вот в августе, например, в сентябре был рекорд. Там еще что-то. Медийка выросла. Я порный актер. Не, ну с этой точки зрения, если мы смотрим с точки зрения медийки, то, конечно, может быть, медийку так сильно и не жрет, потому что так или иначе ты закрыт в цифровом пузыре, и тебе, по большому счету, похер, что происходит вне этого пузыря, да. Я, например, придавлен рынком по специфике своей работы, я придавлен демографией, обстановкой. По специфике своих интересов я тоже придавлен демографией, да. Поэтому говорить, что локация не влияет, это очень... Нет, она влияет фактически на что-то, но не на амбиции. Нет, смысл в том, что, смотри, ты не можешь, во-первых, свой личный пример приносить. Ты можешь сказать, я вот такой особенный, у меня амбиции не убили. Но есть факты. Подожди, ты сказал, у всех убивают, я сказал, не у всех. Потому что это... Да, я считаю, что у всех, потому что есть факты, есть среда, да, которая нас формирует, которая на нас влияет, как ни крути. И, может быть, на тебя она повлияла меньше, ты так думаешь, но тоже не забывай, что ты здесь прожил сколько, 1,5 года? Мы с Владом здесь прожили по 6 лет. И за эти 1,5 года, которые ты здесь жил, это было, ну, на мой взгляд, за эти 6 лет, это было самое тусовочное время в Астуриас. Вот когда вот у нас началась мафия,
когда Последние твои годы жизни. Может быть, мы как раз и застаем, мы застали сейчас рассвет, а вы вот, как, знаете, как поколение, которое там вот бывает, там родители такие, вот мы прошли войну, а вам достается все самое сладкое. Может быть, так и происходит. Может, мы сейчас начинаем сливочки снимать. Может быть. Может быть. Происходит еще вот что. Верон, пожив 1,5 года в Астуриас и достигнув своих целей по слазению с антидепрессантов, уехал в Барселону. Потому что, наверное, все-таки в Барселона жрет меньше амбиций, чем Да, Астуриас. да. Почему это уехал? Это нельзя исключать. Ну, если Астуриас не жрет амбиции и так тут классно, так почему ты приехал? Я никогда в жизни, никогда вообще не писал рэп. И даже не думал никогда писать рэп. Вообще даже мысли такой не было. Но ты Я снимал латентный клипы. рэпером был. Нет, нет, нет. Я просто снимал вокруг ребятам и видел, как они там делают музыку. Делать музыку мне самому никогда даже в мысли не приходило. Я не сказал, что начал ее делать. Вообще нет, как бы еще до этого очень супер далеко. Но хотя бы первые попытки уже свершились. Вот Ян, пожалуйста, это наш человек, который заразил написанием рэпа, и уже есть в загашнике 4 трека. Приходите на концерты Яна, кстати. Группа По Европе едет. Lata de Sing. Ладно, Ладно, Версава на месте. Почему ты все-таки Ты уехал? Вот реально. гест-стар, добавь нам контент, который может только принести Верону. 3 главных пункта. Я не вижу возможности построить эту семью, потому что не вижу возможности найти девушку русскоязычную. Это первое. Второе, тут нет английского языка. Я пока что не учу испанский, и, к сожалению, мне не нравится язык, я не собираюсь пока что его учить. Я понимаю, что это тупо и кринж жить в Испании, не уча испанский, но это так. В Барселоне есть английский. И Нет, английский там есть, там много людей на английском говорят. В Барселоне есть только английский и каталанский. Там на испанском можно в лицо получить. И третье, не очень удобно, я частенько летаю, и не очень удобно куда-то летать. Все, плюс пункта. А плюсы, тут совершенно спокойно, тут безопасно, это главнейшие плюсы. Второй плюс, то, что тут из-за того, что тут маленькое русскоязычное комьюнити, оно, мне кажется, более дружное и более крепкое, как мне кажется. Есть такое. Подтверждаю, да. Вот, Да. на В самом большом деле- городе всем на всех плевать. Ты очень правильно сказал, на самом деле, из-за того, что комьюнити действительно маленькая, вот эта вот сплоченность, она гораздо выше, чем во всех других местах, где я жил. Да, в Мадриде тысячи наших соотечественников, десятки тысяч, но из-за этого такая сильная разобщенность, потому что, как-то там что-то, Большой где-то город. что-то, и каждый в своем пузыре, и каждый вот как бы думает, а что я буду вылезать? Как бы я что-то скажу, но они же там уже что-то делают, поэтому это в том числе как бы и плюс наличие такого большого количества, но в том числе и минус, то есть ты, получается, как в Москве, такой думаешь, а что буду с ним общаться, а что как бы... У меня 3-5 тысяч таких же чуваков, почему я буду именно с ним общаться? А здесь, из-за того, что людей мало, ты такой, говоришь по-русски? Интересно, давай поговорим. А кто ты? А что Нет ты? выбора, вот с этим человеком приходится общаться, потому что И мафию при тут этом люди, которые сюда приехали, в отличие вот от тех, кто приехал по работе, но те, кто приехал сюда сознательно, они приехали сюда действительно in purpose, они знают, зачем они сюда приехали, и они поэтому интересны. Им такой, так, а что тебе нравится? Мне нравится скалолазание. И ты увидишь, он сделал группу по скалолазанию, и, значит, давай лазить по скалам. Или там, не знаю, они сделали чат горных походов, и они ходят в горные походы. Или они сделали клуб настолок, или они сделали клуб мафии, например. Я никогда в жизни не вел драм-кружок. Я никогда даже не думал о том, чтобы пойти и заниматься с кем-то драматическим искусством, преподавать. Даже не то, что преподавать, быть художественным руководителем. У меня всегда было очень много работы, и мне казалось, что люди, которые занимаются преподаванием в драм-кружках, это просто несостоявшиеся профессии чуваки, у которых карьера пошла. А сейчас ты начал кружок и думаешь, что это не так. И карьера у меня пошла под откос, да, к сожалению. На самом деле все так и есть. У меня путаешь возможности и амбиции. У тебя нет возможности, но амбиции у тебя есть, желание может быть, правильно? кстати, да. Взять драм-кружок, взять мафию, там любую активность, да? Когда ты делаешь драм-кружок в большом городе, просто в городе, где много русскоязычных, да, он может быть не обязательно большой, но там будет много русскоязычных, и среди этих многих найдутся люди, которым будет интересно туда ходить. А здесь у тебя очень маленькая выборка, и к тебе приходят люди, Все, кто которые есть, да. просто вот приходите кто угодно, пожалуйста, потому что нам просто нужны люди. Мы Давайте- можем оценку поставить из 5 человек. Давайте сделаем конкретику. Сколько у нас этот самый большой чат астурийский? 2000 человек?
Ну, например, и 2000 человек. Из них половина — это те, кто еще даже сюда не переехал, и хотят переехать и следят за тем, что происходит. Серьезно? Не, те, кто уехали. я думаю, Те, что кто уехал, остался. я думаю, что там меньше половины, ну, какая-то часть, да. Ну, давайте треть предположим. Я думаю, что треть. Ну ладно, 1500 человек. 1500 человек на огромную Астурию. Так не все, Смотри, кто живет в 3000 Астурии, человек. В этом чатике, да. Да. Во-первых, это не все, кто есть в Астурии, это только в чатике. Во-вторых, в этом чатике, ну, какая там когорта людей? Да, то есть это люди, которые сюда приехали давно, либо очень давно, и они здесь уже полностью ассимилировались, мимикрировали под местную, так сказать, флору и фауну, да. Это так называемые профессиональные мигранты. И те, которые приехали тоже недавно, но они приехали по каким-то, ну, своим целям, типа, да, например, вот Берон говорит, что здесь с семьей классно жить. Когда ты приезжаешь куда-то жить с семьей, ну, ты уже не думаешь о том, как пойти в драм-кружок. Ты думаешь о том, как бы посидеть там, не знаю, дома отдохнуть и, ну, не знаю, мне кажется, что вот именно эти люди, они не очень интересуются, в принципе, такими, ну, молодежными способами, развлечениями, давайте скажем, да, чем... А ты был на... Кит-пати здесь полно. Не-не-не, на настольных играх. Там же на настольных играх был тут? Да, я был на спорте. Там огромное количество человек собирается, там 40 плюс, поэтому... На эти самые, на квизы. 40 плюс это возраст или Короче, количество? Это место. Люди, которые с семьей, которые там уже там 40 плюс возраст, они не только сидят дома, они тоже как-то развлекаются. Конечно. На драм-кружок там смотри, вот тебе Верон, молодежь ходит, да? Верон, скажи, пожалуйста, По-разному. ты часто ходишь играть в настольные игры? Ну, я когда тут жил и ходил, да, ну, как бы раз в 2 недели, например. Раз в неделю Ты май. как вообще удовлетворен был времяпровождением? Но мне просто не особо нравятся настольные игры, я больше, например, люблю на камеру посниматься. Просто мы говорим о том, что... А ты снимался здесь на камеру? Победа. Здесь нет. А почему? Как же тогда утил? Ты же говорил, что ты здесь амбиции, и ты их продолжил, и ты Нет, возможности. Тут нету возможности. Конкретно фактически минусы для меня, например, я холост, мне нужно найти девушку, я хочу уже семью создавать. Тут просто, ну, ты сам понимаешь, очень сложно найти. Второе, если, смотри, мы русскоязычной культуры, да, так или иначе, то есть мы там смотрим стендап какой-то, то есть если захочешь пойти на концерт кому-то, тебе нужно ехать там в Мадрид или в Барселону. Если тебе нужно... Тут есть вообще видеорентал? Видеопрокаты между техники? Да. Кстати, Влад, здесь есть видеопрокат техники? Да, я знаю один в Фихоне. В Хихоне есть, говорят. Ты уверен? Да. Ну, я про то, что если ты чем-то занимаешься, например, ты вот любишь снимать, ну, как бы в Овьедо нету, да, видеопроката, а в Мадриде их там 100, например. Тут как бы мало возможностей. Мне кажется, это вообще особенность любого провинциального города, не только Овьедо в целом. Ну, да, без вопросов. Мне кажется, в моем родном Миасе пойти и найти видеопрокат будет сложно, сложнее даже, чем найти здесь в Астурии. Да, не только того, что это провинциальный город. Опять же, давайте вспомним, что средний возраст населения Астуриас 53. А сколько средний возраст средней Испании? В Испании тоже высокий, но не настолько. В Испании типа 40 с чем-то, там 45 может быть. Ну вот в Астуриас 50, ближе к 55. Среднему человеку, который проживает в Астуриас, 55 лет. Если вы более взрослый, да, если у вас семья, действительно, то вы здесь, может, будете себя чувствовать больше в своей тарелке, да. Если вы моложе, там, условно, 40-45, скорее всего, возможно, будет трудности. Найти девчонок нереально. Найти девчонок реально, но Девчонок очень нет. сложно, да. Девчонок Я нет. в Валенсию ехал за девчонкой. Привез свою девчонку в Валенсии. Как много ты пытался вообще найти здесь девчонку, Ян? Каждый день. Каждый день. Каждый день На протяжении 6 лет. Расскажи, как это происходило. Ну, я не то чтобы специально искал, просто я как-то привык к тому, что бы я ни делал в жизни, меня окружают какие-то люди примерно моего возраста, и среди них половина это парни, половина это девушки, кто-то в паре, кто-то не в паре, и какой-то происходит нормальная жизнь. Подожди, ты выходил искать, Что там было? ты в Овьедо выходил искать девчонок каждый день. Нет, Дима, ну это шутка, конечно, но я не выходил специально на поиск девчонок. Ну просто обычно они откуда-то сами появляются. Ну, у меня, по крайней мере, так всегда было в жизни.
Здесь они почему-то не появляются. И я потом начал задаваться вопросом, а почему они? Может, со мной что-то не то? Да? Что? Может, тобой я... Почему? Да, почему их нет? И потом уже как бы я начал там с другими людьми общаться, с парнями, не только с русскоязычными, с латиносами, с испанцами, с кем угодно. Знаешь, мои друзья, ну, там, знакомые, товарищи испанцы, которые здесь жили всю жизнь, а потом поехали на Erasmus в 20 лет, там, или в 21, да, или уже универ закончили и поехали куда-то работать в другую страну. Вот Давид, например, ты его знаешь. Человек поехал работать маляром в Норвегию. Маляром в Норвегию, в какой-то деревне. И он приезжает сюда, говорит, чувак, я понял, как вообще классно жить в городе, где есть девушки. Вот просто вот он никогда в жизни этого не знал, да, ему там уже 25 лет, он все время жил здесь и испытывал эти проблемы, потому что здесь сложно найти девушку. И туда приехал, и оказалось, что это легко, оказалось, что проблема не в нем. Вот, и вот это вот этот вот диссонанс, который создается, да, что тебе кажется, что это может быть проблема во мне, ты начинаешь пытаться изменить свое поведение, начинаешь из этого загоняться, но на самом деле это все полная херня. Проблема именно в Астуриас, потому что здесь куча факторов. Население старое, политика такая испанская, достаточно, ну, Влад, может, об этом лучше меня расскажет. И все это вместе дает такой эффект, что парни очень одиноки. Девушки тоже очень одинокие, на самом деле. Но Парни здесь одиноки. парни еще более. Да, но Испанцы. правильно ли тогда, что если одинокая девчонка приедет сюда в Астурию, она может просто косить траву, вот просто выбирать из десятков в целом? Нет, смотри, технически, да. У Технически, них есть доступ на рынок, так сказать, мужского Население. Фитнес-маркет. и Пенис-маркет. пенис-маркет, да. Пенис-маркет тут есть, но качество пенис-маркета, не в плане пениса, а в плане маркета, он очень сильно отличается. Очень многие девчонки одинокие украинки, которых я знаю, которые приезжают сюда искать себе испанцев, потому что это же круто, выйти замуж за иностранца и все такое. Вот. И они сталкиваются, во-первых, с разницей в менталитете, во-вторых, здесь абсолютно другие традиции отношений. Они ожидают, что здесь как бы вот их испанцы ждут, чтобы взять свои теплые объятия, там, согреть и обеспечить, а этого не происходит, потому что здесь уже очень много лет очень жесткий феминизм. Поэтому это не устраивает ни испанцев, ни девчонок. А испанские девчонки, они тут есть. Но у меня был опыт с испанками, и это, конечно, вот я бы никому не посоветовал. Почему? Встречаться с испанкой. Ну, это сплошная нервотрепка, это как, знаешь, вот жить на пороховой бочке. А, и нету стрипухи тут. Стрипуха есть. А, это не стрипуха, я не знаю, ты там был? Да, это клуб 24. Это типа Публичный бордель, дом. как бордельный дом, да. Но это больше не как бордель. Да, по-моему, по фоткам я видел, есть просто кровати, какой-то сауна. Да, и это что-то типа свингер-клуба, да, то есть туда люди... Свингер именно клуба. Да, туда люди приходят обменяться там парочками и... То есть, это не шутка, у нас здесь есть в Овьедо свингер-клуб. Да, можно. Так-то, не, скорее всего, там люди 55+, если что. Ты не радуйся сильно. Ну и неплохо. Средний возраст. Все-таки, кстати, вот интересно, что во всяких видео про иммиграцию, я как бы сам лично не так много этого смотрел, но то, на что я натыкался, никогда не освещается этот вопрос Какой же? отношений между полами, да, то есть потому что люди как-то стесняются об этом говорить или... Давай осветим. Итак, впервые в подкастах освещается вопрос отношений между полами. Даже напишите нам в комментариях. Вы Кстати, мы в 2007 году. Да, если вы парень такого примерно нашего возраста, там, одинокий парень, короче, да, парень без пары, 21, 22, Нашего возраста. да, если вы собираетесь если вы собираетесь ехать сюда один, да, там, по работе, что угодно. Вот я сюда по работе, кстати, приехал. Я сюда приехал, потому что мне дали контракт в Овьедо. Я жил еще на Канарских островах, мне предложили здесь работу, я сюда приехал по работе. И будьте готовы к тому, что вы не то, что не сможете найти девушку, возможно, вы сможете найти девушку, но вам это будет очень сложно, и вы испытаете много дискомфорта, и, скорее всего, вы найдете не ту девушку, которая вам действительно нужна. То есть вы будете Леди-бой. выбирать из очень-очень маленькой выборки, просто очень Есть выбор. контратвет. Я вижу десятки девушек здесь, которые вышли замуж за испанцев. Более того, не просто вышли замуж, а родили детей и ассимилировались настолько, что они со своими детьми, даже малолетними, там, 5-6 лет, говорят на испанском языке в семье.
им сказать о том, что здесь в Астурии нифига ловить. Я к за парням отношения? обращался, я обращаюсь только к парням. Окей. Да. Так, к девушкам можем отдельно тоже обратиться. Во-вторых, это выборка. Мы знаем только тех, у кого это получилось сделать, и они это сделали. Ты же сам сказал, что в плане пенис-маркета здесь гораздо лучше, чем в выборе. Это ошибка выжила. То, что ты говоришь, вот Верон сказал, да, потому что мы знаем вот этих людей, мы знаем какую-то конкретную выборку, да. Мы не знаем тех людей, которые это пытались, у них это не получилось. Они сгинули в пучине. Да, они сгинули в пучине, мы просто не узнаем об этом никогда. Точно так же, как мы никогда не узнаем, сколько дельфинов люди там реально утопило людей, да, и не помогло им выбраться на берег. А их на самом деле тоже очень много. Кстати, вы знали, что в испанском слово «симпатичный» это больше... Симпатика — это красиво. Симпатико — это больше к персоналии, чем к внешнему. Да. Симпатико, да, у меня в Duolingo было это слово симпатико. Я muy симпатико. Я сегодня, Симпатика. Es una persona simpática, да-да-да. я сегодня девчонке дикпик скинул. Но мне нужно было просто выговорить. Спасибо, Верон, за эту информацию. Нет. Да, и я еще добавлю к тому, что Я удалил. Не. у меня теперь что пацаны, если вы приедете, да, возможно, вы думаете, я не такой, как все, я там круче, я там все, я найду, я Верон, я все сделаю. Возможно, это так, но даже если это так, самое главное, вы будете переступать через себя. Вам будет сложно, и в какой-то момент вы начнете как бы поступать, как это говорится, поступать своими интересами, да? То есть вы будете... Да. Друзья, пожалуйста, не едьте в Астурию, не повышайте цену на жилье. Короче, просто чтобы не забыл, минус Астурии еще в том, что когда ты арендуешь хату, дерьмовый ремонт везде практически. Не, нету хорошего ремонта. Тут не делают интерьер классный. Насчет ремонта я могу вкинуть, что это правда, да. Очень мало жилья с хорошим действительно ремонтом. Большинство вообще квартир, которые есть в жилом фонде, это какой-то там бабушкин ремонт. И третий минус это отсутствие английского языка вообще в Луи. Просто полурья. Да. Я, кстати, хотел еще про девчонок добавить. Вот если рассматривать такую экспатскую тусовку, где у тебя есть вариант затусить с какой-то девчонкой англоязычной, то это хорошо. Но здесь, во-первых, очень мало англоязычных экспатов, конкретно в Астуриас. И, во-вторых, испанки, они не говорят по-английски. Испанский английский — это, наверное, на уровне там французского английского или что-то вот такое. Да, и получается, что ты, когда говоришь... Тебе нужно выучить испанский, чтобы общаться с испанской девушкой. Нет, ошибка. Ты не можешь выучить, потому что ты никогда не выучишь язык на таком уровне, Чтобы что познакомиться с ты девушкой? прям идеально. Нет, ты можешь познакомиться с девушкой, но она понимает, что у меня тоже были здесь... Ты будешь чувствовать себя немножко тупее, чем ты да, есть на самом деле. ты будешь не то что чувствовать, ты будешь действительно тупым. И Не, просто будешь недопонимать интонации там. Хорошо, недопонимать, ладно. А что делать с тем, что ты не можешь выразить там даже половины того, что ты хотел бы сказать, да? Проблема с английским языком, да. Мне кажется, вообще во всей Испании, конечно, ну, в Мадриде и в Барселоне в меньшей степени, но здесь меня бесило, что здесь люди не говорят по-английски. Да, но это вообще, это общая мигрантская проблема, да, что вот парням гораздо сложнее, чем девушкам, потому что парням нужно хорошо разговаривать. Девушка может говорить с ошибками, с акцентом, ни хрена не понимать, там, что-то через Google Translate, и ее все равно она будет нравиться. Она все равно любит, окружена. Потому что это не... Ну хорошо, это мой загон. Потому что парням в девушках нравится в первую очередь внешний вид, и там какая вот она милая, там, прикольная там и так далее. Ну, в среднем... Ну, Я вагина. да, вот Верону вагину. Ну, ты же вагину не увидишь, пока ты не узнаешь. Слушай, когда не поезжаешь, это не пообщаешься, да. Ну, то есть фишка в том, что тебе, как парню, тебе нужно уметь владеть языком, тебе нужно уметь владеть своим словом. А ты не можешь этого сделать, потому что на иностранном языке это очень сложно. И поэтому есть выход — это английский. То есть давайте говорить на языке, который не является родным ни для меня, ни для тебя. Мы оба будем говорить с ошибками и типа окей. Но здесь по-английски не говорят. Поэтому тебе приходится говорить на испанском. У тебя была немка, которая отлично говорила по-английски, и ты с ней прекрасно общался. У меня была немка, которая говорила по-русски. А по-русски даже? И по-английски, и по-русски. Мы с ней говорили по-русски. Да. Но это, опять же, ошибка выжившего. То есть такое случается только раз, во сколько, в 6 лет? Такое случается редко, да. Нет, у меня были... у меня, во-первых, там девушка за камерой сидит и все подслушивает. Поэтому... А кто у меня был? У меня... Это уже лишит сети, и даже его мама может посмотреть, кто был и... Маме я и так все рассказываю. Короче...
у меня было такое, что не то, что у меня, а вы можете познакомиться с девушкой, которая испаноговорящая, да, то есть латинка или испанка, и вы ей понравитесь, несмотря на ваш очень кривой уровень испанского языка. Но есть такая проблема, что эта девушка, скорее всего, будет входить в некую когорту, которым просто хочется с иностранцем затусить. Им наплевать, кто ты вообще такой, как ты говоришь, что ты говоришь. Она просто хочет, вот, а у меня парень иностранец. Причем эти латинки, в основном, они не понимают. Вот я из Беларуси, они не знают, что это для них Беларусь, Германия, Швеция. Это все какие-то северные, богатые европейские народы. И она такая, вот у меня парень, если знала бы она, что такое Беларусь, что это, блядь, за страна, извините. У меня парень. А ты знаешь, откуда у меня парень? А откуда? Из Беларуси. Они должны говорить не мы. Да, она мне все время, ну вот, так говорила все время Полинезия. Она говорила Полинезия, Полируссия, она говорила. Беларусь будет Белоруссия по-испански, а она говорит Полируссия. Разве Полируссия? Я говорю, да. Полируссия, нормально. Начинаем. Да, и я хочу добавить, что, скорее всего, эти девушки, они будут заинтересованы просто потусоваться, они не будут особо заинтересованы строить какие-то долгосрочные... Да. Крепкой связи у вас не будет. Вы будете говорить, фигню всякого. Но я могу рассказать, как я познакомился с испанкой, которая англоязычная была, но говорила по-английски, и мы сходили с ней на свидание. А ты говорил по-английски? Ну, у меня B1 плохой такой. Вот. Короче, угарно, что я познакомился с ней в качалке. Типа, да. Я не видел, чтобы испанцы так подходили, знакомились. Мы просто, знаешь, на улице или в зале. Просто я пришел в зал, и у нас была тренировка, какой-то кроссфит. А она с родителями пришла, просто мама и папа, они тоже на кроссфит. И я такой, hi, how are you? Типа, ну, она мне понравилась, у нее прикольная фигура. И мы что-то заобщались, но она немножко кринжанула с того, что она, походу, не привыкла, что парень вот так вот может просто подойти. Еще иностранец. Я не знаю, насколько в Испании принято вот так подходить. Я взял у нее номер и сказал, типа, давай, не знаю, может, на пробежку вместе, потом пойдем пообщаемся. Она такая вроде окей. Ну и через несколько дней мы встретились, мы договорились встретиться в кафешке, в кафетерии. У нее, кстати, прикольный английский был, наверное, где-то B2. Она достаточно бегло говорила, а я себя неуверенно чувствовал на английском. Я говорил что-то, мы общались, но я себя немножко неуверенно чувствовал. По итогу где-то час пообщались мы на свидании. Я что-то покринжевал. Я начал шутить про то, что у нас в России, короче, один батя на весь двор, потому что у нас, типа, отцы уходят из семей. Я так понял, что и шутки эти не зашли, хотя, по мне так это смешно. Потому что я откликнулся. Ну, да. В испаноговорящем мире, мне кажется, эта шутка не откликается, потому что у них институт семьи достаточно крепкий. Ну, В Испании? Ну, не такой, как у нас. У нас, типа, за хлебом ушел, все. Но тут институт семьи имеется в виду родители и дети. Он крепкий. Да. А мужчины и женщины нет, вообще. Ну, окей. Ну вот, и мы пообщались, разошлись. На следующий день я написал ей WhatsApp, она больше не ответила. Блин, а у меня, знаешь что, я вспомнил историю, тоже с родителями связана. Короче, я ехал в поезде из Хихона, на последнем поезде, ехал в пятницу или в субботу, и сидела девчонка молодая. И я так на нее посмотрел, симпатичная молодая девчонка, думаю, прикольно. Я там где-то сел в другой части вагона, и потом я уже выхожу в Овьедо и смотрю, на месте, где она сидит, лежит ее кошелек. Типа, сумочка, да, такая маленькая сумочка. Я беру эту сумочку, понимаю, что испашкам отдавать как бы не стоит, потому что они это все потеряют где-нибудь там, И я открываю кошелек, там ее... Открываю сумочку, там кошелек, и там ее айдишник. И я ее нашел в LinkedIn. То есть я там посмотрел в Инстаграме, в Фейсбуке, нигде не нашел в LinkedIn. И я написал в LinkedIn какая-то такая испанка из Астуриас, приблизительно моего возраста, типа там 20, чуть младше, да, 25, наверное. Вот, и я ей написал прямо в LinkedIn, говорю, привет, я вот нашел твой кошелек, там, давай, типа, тебе завтра его отдам. И она говорит, спасибо, все, окей, мы договорились на завтра. И она что-то начала постоянно сливаться. То есть мы договорились на какое-то время, на 4 часа, и говорю, давай где-нибудь в центре. И она мне в 3:30 пишет, ой, я в 4 не успею, давай в 5. Хотя у меня ее кошелек со всеми банковскими карточками, с ее ID, по-моему, она заинтересована в этом безобразии. И она переложила сначала на 5, потом что-то на 5:30, потом мы место поменяли. И вот так вот это все происходило, и в итоге мы с ней встречаемся, я уже был дома, я говорю, все, я типа здесь, там, подходи на район.
Она подошла на район, я выхожу из дома, и она там с мамой. Она приходит с мамой, короче. Ты боялась? Я с этим кошельком, я такой, вот. И она мне там что-то еще подарила, какие-то там конфеты какие-то или что, говорит, спасибо. Было так неловко, потому что, блин, странно. Почему она маму притащила? Ну, для меня это как-то... А ты хотела сношаться с ней? Я, да просто, ну, я в 25 лет не водил маму, да я и в 18, собственно, не водил маму никуда. Ну, типа, что за фигня, зачем водить маму? Я думаю, что они просто, во-первых, институт семьи, да, они просто пошли погулять с мамой куда-то там по каким-то своим девчачьим делам и такие типа, а давай еще заберем кошелек, давай. Ну, прикинь, ты потерял кошелек в поезде со всей херней, которая у тебя есть, там какие-то карточки, вообще, ну, все, там, целый кошелек, там, налика не было, но там была куча всяких карточек, и тебе написал этот чел, ну, я бы проснулся, блин, в 8 утра или в 9 поскорее бы поехал, потому что, ну, что за фигня? Это, понимаешь, вот менталитет здесь немножечко другой. Мне кажется, они очень спокойные в этом плане. Они, что называется, не пуганые, они не думают, что кто-то будет там какие-то противомерные действия. Возьмет на них кредит. Да, если бы ты, ну, если ты уже написал ей в LinkedIn, то типа, окей, кошелек у тебя, он никуда не денется. Она уже видит... То, что она при этом доставляет тебе дискомфорт, нарушая твои тайминги, это, конечно, проблема, да. Вот. И вот первый плюс, менталитет, расслабленный менталитет испанцев, я считаю, что это плюс. Они как будто больше улыбаются, они умеют жить, они кайфуют. Хорошо, да. А сервис? А как это отражается на сервисе? Я хочу именно по этому еще кейсу добавить, что я думаю, что тут не столько дело в менталитете, а в том, в этой беспомощности, что люди до... Ну, опять же, да, статистика, что в среднем, можете проверить там где угодно, в среднем испанцы съезжают от родителей в 33 года. 30 плюс, да, 30. Цифра что-то такое, да, может я ошибаюсь, но минорно, но вообще там 33, 32, что-то такое. И получается, люди до этого времени, они дети. То есть они вот если сравнивать их с русскоязычными, с русскими, с украинцами, то они как будто... Славянским миром. Со славянским миром, да. То они как будто там, ну, отстают на 7, на 8, на 10 лет. И вот этой девчонке 25, но она как будто ей 15. И да, если 15-летнему ребенку написать, то она, скорее всего, придет с родителями. И вот она пришла, собственно, с родителями. Пацаны, у нас мало времени, у нас уже на следующем идет, после нас идет футбольный матч Овьедо Реал Мадрид, поэтому нужно быстро заканчиваться. Естественно, Реал Овьедо выиграет 100%. Плюсы? Что тогда здесь? Сардыня, курва, свинья. Я за «Зенит» болею. Что здесь хорошего? Хорошего в Испании что? Нет, в Астурии, у нас астурийский подкаст. В Испании, я просто другой Испании не видел, знаете ли. Валенсия, подожди. Ладно, да, у меня было небольшое лирическое отступление, но в целом мой опыт, вот 90% Испании, это, конечно, только Астуриас. Что хорошего в Астуриас? Что хорошего в Астуриас? Ну, Давайте я начну, а парни могут подхватить. Для меня Астурия открыла удивительный мир природы, который я не мог найти до этого нигде. Окей, на Урале, может быть, был похожий уровень природы, но он совершенно не облагороженный. У страны тупо нет денег для того, чтобы сделать 20 километров асфальтовой дорожки куда-нибудь в горы через старые тоннели только для велосипедов. Сделать сбоку еще ограждение, и реально 20-30 километров ты можешь ехать где-то по дичи, среди каких-то скал, эвкалиптовых деревьев, деревень, заброшенных, незаброшенных шахт, опять же, заброшенных, незаброшенных, и это все облагорожено. Я прям чувствую, как на мои налоги это все построено. на самом деле это хорошее наблюдение, потому что я уже не обращаю на это внимания, что я профессиональный... Привыкаешь. Да, я привык. Но я живу в Европе, да, ну вот не в Испании, а в Европе, большую часть своей сознательной жизни. Я уехал сразу же после универа из Украины. Я еще и даже в школу в Украине не ходил толком, да, я заканчивал школу там. И я привык настолько к тому, что это нормально, что все облагорожено, все окей, что я, может быть, даже не помню уже того, как это там могло бы быть в какой-нибудь другой стране. Хотя, надо сказать, что да, там было не так облагорожено, вот если покопаться и вспомнить. Да, вот я там... Очень крутое. Реально, вот реально. Мне нравится, что я могу сесть на тачку, через полчаса я буду на берегу океана серфить. Я могу посерфить 2 часа, вернуться сюда обратно, сходить в Ля Хентес, выпить спешалти кофе, вернуться домой поработать и вечерком пойти на мафию поиграть, например. А еще можно поехать покататься на сноуборде, спуститься с горы,
приехать на Хихонский пляж, да, и катнуть еще на все. Но это с заездом в Ляхенте 100%. За это, блядь, буквально час, 50 минут от Овьеда на машине до Сан-Исидро, и у тебя курорт начинается на высоте 1800, доходит до 2000. Блин, это все находится реально в часе езды. По опыту жизни в Москве у меня час уходил только, чтобы выехать из города. И дальше еще час, там, куда ты хочешь, не знаю, Переяслав-Лазаревский съездить посмотреть, в Нижний, ну, что говорю, во Владимир куда-нибудь, там может 5 часов ехать. Расстояние, это, ну, просто... Понятно. Я вот смотри, я хочу добавить кое-что. Мне реально нравится в Астуриас, что здесь очень высокое качество жизни в том плане, что ты не платишь, вернее, ты не тратишь много времени на проезд куда-либо. Когда ты живешь в Астуриас с машиной, ты не живешь в Овьедо или в Хихоне или где-то там, что ты живешь в Астуриас. У тебя буквально в получасе езды практически все. Это раз. Второе. Я практически ни разу не пользовался общественным транспортом, живя в Астуриас. Я проехался на автобусе. Автобус 3 или 4 раза. Да? Вот я имею в виду внутри города. Да, внутри города. Между городами, да, автобусы, поезда, это все есть. Я не знаю, почему все так против Ренфе. Ребят, напишите в комментариях, почему вы так против Ренфе. Они все фэвы. Фэвы, да, Ренфе. Что не так с... Да, они опаздывают, они задерживают немножко поезда. Так вы всегда, когда планируете что-то в Испании, вам надо минимум полчаса докидывать времени плюсом. Всегда минимум. А если вы живете в городе таком, как там Овьедо и Хихон, или в целом в Астуриас, да, то это время сокращается, потому что вы не столько рассчитываете уже на транспорт, да. Я, например, когда жил в Овьедо, я жил близко к центру, и я тратил максимум 15 минут на то, чтобы добраться куда угодно. Пешком. Я, например, когда ездил из Овьеда на автобусе в Хихон, я на автобус выходил примерно за день. Вокзал, да. Вот это был спас. То есть получается, что тут есть океан классный, с волнами, там, чтобы серфить и так далее. Тут есть горы, чтобы ходить в хайке, чтобы Вот кататься на буквально лыжах. сейчас, до записи этого подкаста, за час до этого я вернулся с Руты. Рута — это дорога, это маршрут, просто туристический маршрут по хайкингу. Да. Я просто в воскресенье выехал, похайкал 2 часа и увидел виды, которых я до этого не видел с города. Вернулся с нами подкаст. Природа — это объективно плюс здесь есть, да, но это не что-то уникальное. Просто сравни с тем же самым Мадридом. Природа Какая есть природа в Мадриде? В Мадриде природы такой нет, как в Астуриас, но зато такая природа есть не знаю, в Австрии, в Швейцарии, во Франции, в Болгарии, в Румынии. Такая природа, как Овьедо, есть в Австрии, в Швейцарии. Я жил 6 лет в Софии. Да. Я жил 6 лет в Софии. Это город прям под горой. Ты Витушку видишь из любой точки города. 6 лет ты жил в Софию? Да, ты можешь. Я по-болгарски еще говорю еще. Но там очень просто тоже. Пойти на хайкинг, там все это есть. Там все это очень просто. Но София — это большой город. Перец. Я болгарский перец. Болгарский. Получается, если ты увлекаешься серфом, сноубордом, ходишь в хайк, любишь перемещаться, пешком ходить по городу, то просто это идеальное место для того, чтобы здесь жить. Ну да. А если ты не ищешь девушку, если ты ищешь девушку, любишь ходить пешком, и тебе нравятся горы и если ты любишь сидр, если любишь есть качопа, что такое качопа, кстати? О, качоп — это классная хавка. Да ладно. Качопа и фабада — это два слова, которые вроде бы вызывают слюноотделение, но когда ты знаешь, что это такое... Много ты съесть не можешь с этого. Качопа — это мясо. Это вот слой мяса. Это слой мяса, слой сыра, слой мяса, слой сыра, слой мяса. Разные панировки. Да, и все это зажарено, и вот такой огромный кусок. Типичное астурийское блюдо. Загуглите, что такое качопа. Это очень, на самом деле, вкусно, да. Понятно, что каждый день Качопа такое есть невозможно, но... И еще фабады сверху. Фабада — это местный астурийский суп, сделанный из бобов и 3 видов мяса. Чтобы вы понимали, то есть, представляете, 3 вида мяса, свинина, там еще какая-то колбаски, все это с бобами наварено, и ты это съедаешь, и просто чувствуешь, что у тебя это лежит. С бабами или с бабами? С бобами, конечно. Это, да. Классно есть бобы с Все это... Бабы взем. Это зимняя вообще еда. Здесь достаточно прохладный климат, и здесь, как мы говорили ранее, здесь всегда шел Чуваки, снег зимой. я на самом деле хочу сейчас чем закончить. Мне кажется, что мы все отрицаем один неимоверный плюс, который многие не знают. Климат. В чем для меня здесь сейчас идеальный климат? В России, откуда я родом, мы понимаем, что есть зима. Я, кстати, к зиме привык. Я не считаю, что зима — это отстой. Мне очень зима нравится. Снег вообще классно. Но
одеваться каждый раз при выходе из дома, кучу на себя надевать, и потом это все снимать, и потом снова надевать, и потом это делать несколько раз в день, немножко надоедает. И когда минус 15, минус 20 тоже на самом деле надоедает. И еще это грязь, это снег, это тает, грязище. Машину нужно мыть реально каждый день или хотя бы 2 раза в день, но у тебя она покрывается коркой. Здесь этого не нужно делать вообще. Я иногда думаю, так, когда я последний раз мыл машину? Я не помню, когда мыл машину. И все потому, что я довольно часто... А все потому, что сезон дождей не пришел еще. Ну, это же так же вспоминаю, когда я последний раз мылся, и тоже все время... Ну, есть просто, есть еще обратная сторона. Турция. Я прожил в Турции 1,5 года, и я увидел, что такое 35-40 летом, и что такое 25-20 зимой, и при этом все вот постоянное лето. Мне, честно говоря, мне там надоело. Мне хочется смену сезона. Сейчас, колеся по миру, там, тут я, например, недавно в Сингапуре, я вижу, что там смены сезона вообще нет. Там постоянно 30, постоянно 30-30. Верон вернулся недавно с Бали. Я его спросил, почему ты вернулся. Верон, почему ты вернулся? Ты же мне сказал, потому что климат, правильно? В одной из сказал. Очень жарко, да. Кстати, я машину за год ни разу не помыл, потому что у меня ее нету. Я здесь жары. Какая здесь жара? Здесь была же хоть раз жара на вашей памяти? Не-не-не. Нет, чуть-чуть, очень редко. 27, это примерно 28, это прям топ жары днем. Ну хорошо, 30 бывало здесь, но Даже Нет, бывает, отдельные дни. бывают отдельные дни, по Отдельные дни 35, бывает, 36, да. такое бывает. 35? Да, бывает. Помню, Бывает. 35. 37 бывает, Не да, помню. но очень Я редко. вообще не помню. Вот мне кажется, что где-то 27, это максимум 28 жары, которая может быть... Сейчас созваниваюсь со своей коллегой, которая живет в Дубае, она сидит такая в маечке в кафе, на улице. Я говорю, ой, что ты в маечке сидишь? Она говорит, ну что, у нас уже похолодало, уже 28, уже можно на улице сидеть в кафе. Я такой, что? Похолодало уже 28. Дубай — это прекрасное место. Нужно переезжать в Дубай, весь мир вообще там. Все, как бы, все экспаты, все говорят на английском, 0 налогов. Просто идеальное место. В ноябре 28. Ну ладно, у них сейчас начинается хай-сезон, но летом и полгода там 35-40 не могу. В Астурии прекрасно. Климат там Я жил, кстати, еще в Кувейте, да. У меня был опыт жить вот в этих арабских горячих странах. Там действительно сменности сезонов практически нет. То есть там зима — это астурийское лето такое, да. А лето — это когда у тебя просто разогревается тачка там до 65 градусов. И там продувай, не продувай, кондиционер, не кондиционер. И Но- ты просто как в духовку садишься. Можно продублировать шутку? Какую? продублит. Где ты жил? В Кувейте. Ну, ты на тачке въехал, и там, типа, 2 года жил в Кувейте. В Кувейте? Да. Я прожил в Мадриде какое-то время. И в Мадриде, ну, я бы никому не посоветовал жить в Мадриде вот вторую половину года. Ну, то хорошо, там, типа, начиная с июля, плюс 40, плюс 37 днем в Валенсию. Ты говоришь про Валенсию. Я говорю, после этого в Валенсию еще хуже, чем в Мадриде. В Валенсии ко всей этой жаре плюс 40 добавляется еще адская влажность. И там Ну, это хочется только сходить. 1 месяц в году ты варишься в этом. Но этот месяц дает о себе знать, потому что ни у кого нет отопления, поэтому, когда наступает зима, люди включают кондиционеры и пытаются обогреваться с помощью кондиционерами с картонными стенами. Люди там, на мой взгляд, мерзнут. Ладно, я согласен, да. Вот в Валенсии действительно есть проблема, что когда приходит зима, там зима длится месяца 2. И она даже теплее, наверное, чем в Астуриас, да? Но действительно, натопить там дом очень сложно. Ты включаешь отопление, через час после того, как ты его выключил, у тебя опять такая же холодрыга. Там действительно с этим и сложновато. Здесь в Астурии люди нормальные, они делают отопление на стенах, газовое отопление, к домам подведен газ, пожалуйста. Меня не так напрягает жара вот эта жесткая, потому что я из Одессы. У нас там очень контрастные сезоны. У нас лето прям такое нормальное валенсийское лето, и зима у нас такая нормальная, прям снежная зима. А, Да, снежная? Да, в последнее время снежных зим стало меньше, снега стало меньше, но у нас есть снег, у нас выпадает и по грудь, у нас выпадает и морозы по 15-20 градусов. Я помню, я когда-то в школу, когда ходил, у нас был мороз, реально был мороз градусов 30, то есть ты плюешь, и на пол падает на асфальт ледышка моментально. То есть у нас такое бывало, да. Я привык к этому контрасту, то есть мне в целом нормально в любом климате, вот. То сейчас, если что, ноябрь, сейчас середина ноября, да, мы Ну, сидим, плед натянули, да, в свитерах, но в целом сидим нормально. Ну, немножко дождь идет, и что? Мы просто привыкли уже, мы адаптировались. Я, например, у меня в рюкзаке всегда куртка.
Летом, зимой вообще всегда. У меня там кофта, куртка. Зонтик таскаешь? Зонтик не таскаю, я что-то как-то не люблю зонтики. Но вот именно куртки у меня всегда есть. Немножко стало холодно, я надел куртку, потом снял. Ну, привыкаешь к этому, нормально. Не, климат хороший, да, климат хороший, я с этим готов согласиться. Мне не хватает коктейльных баров, да, классных коктейльных баров, потому что Малосанье. Малосанья хороший бар. В Носу Малосанье Норрес. есть Носу два Норрес. хороших коктейля. В Носу Норрес есть тоже один или Это два. мы только сейчас вспомнили два от этого пара. их 3. А их 3, да. Ну, вот, 4. но мне дошло только 2 из них. В Варсовии есть тоже 2 хороших коктейля, все остальное это проходняк. И в Варшаве И везде примерно так. Да, ну, у меня Варсовия в 10 минутах от дома, поэтому... Парни, я не понимаю, о чем вы говорите. Мы с друзьями ищем каждую пятницу, субботу какие-то заведения, где поужинать, где мы еще не были. И до сих пор мы находим новые заведения, куда мы еще не ходили, и мы их открываем для себя. Там отличается кухня принципиально? Достаточно, да. Насчет социальных плюсов, давайте я так скажу со своей стороны, что для меня самый главный социальный плюс в Астуриас — это всеобъемлющая испашковость. Люди очень добрые, очень безопасно, и очень все приветливые, и все идут тебе навстречу во всех вопросах. То есть куда бы ты ни пошел, ты, например, идешь в администрацию городскую, тебе нужно какие-то документы сделать, или ты идешь в банк, или ты идешь там в магазин, куда угодно, что-то ищешь в магазине, все, они идут тебе на рубеже, все улыбаются, все прямо тебе пытаются помочь, и вот есть такая вот доброта и тепло, которое от всех исходит. Люди любят шутку пошутить какую-то там, посмеяться. Отвечать просто, типа, да, чё, кого? Если, между прочим, если сравнивать с югом, вот конкретно этот критерий, да, то на юге там тоже все добрые, улыбчивые, но там всем абсолютно все пофигу. Они такие, да, братан, давай, все нормально. Понятно. Увидимся через месяц. Маньяна парламаньяна. Да, просто там маньяна вечная. Здесь она тоже есть, но ее меньше. Вот, и если говорить, вот, допустим, что вот в испанцев, в Испании, да, у испанцев не принято там приходить вовремя, это правда так. Но если на юге принято опаздывать на 15 минут, в Астуриас только на 10 можно себе позволить. Спортивная дистанция. В заключение непрошенный совет от меня для тех, кто решает сюда переезжать или нет. Если вы семейная пара с детьми, если вы семья, то переезжайте сюда. Если вы даже одинокий человек, но который хочет хотя бы на время тишины, вообще без суеты, просто покайфовать, тоже сюда. Во всех остальных случаях не сюда. Ладно, наливай Ян Сидор. Из-за того, что здесь холодный климат, здесь это регион, в котором очень много растут яблоки. Яблоки, они любят холодный климат, поэтому это регион, в котором очень популярный сидр. И сидра здесь действительно очень много. Очень много. При этом меня удивляет, что они не гонят кальвадос из сидра. Да, кстати. Они не гонят кальвадос. Да, кстати. Крепкий кальвадос — это крепкий яблочный напиток. Они не знают вообще, что это такое. Да, кальвадос — это бренди только из яблок. Кальвадос. Может, кальвадос. Я не знаю. Напишите в комментариях, как правильно. Напишите Кальвадос. нам, как правильно, да, пожалуйста. Мы не знаем, что это такое. И еще нужно сидр выпивать сразу, как налился, потому что сейчас он объединился с кислородом. Здесь вот видно пузырики, и нужно успеть. Да, он насыщается кислородом, он приобретает такую немножко газированную структуру. Это очень плотный напиток. Выпить, пока он Но еще при этом стал. он очень легкий. Ваше здоровье. Ребята, подписывайтесь, ставьте лайки. Увидимся в следующем выпуске. Напишите, Это о чем был- бы вы хотели еще узнать, потому что нам действительно интересно рассказать еще, вот пока Ян не уехал там в Варшаву или куда ты там едешь. Получается... Кого позвать следующего Да, гостя? кого позвать. У нас разные тут люди есть интересные. Сегодня был Какую-то тему. SEO компании, да. Может быть, в следующий раз порноактеров позовем, не знаю. Да, это был 5-й выпуск астурянского подкаста. Следующий будет 6-й. Приходите к нам еще. Пишите в комментариях обязательно, какой сидр ваш любимый и почему вам нравится Астуриас. Всего доброго. Спасибо, до свидания.